Hare Krishna, dear Maharaj, please accept my obeisances. I am fine. I'm happy to see you and hear again. And on behalf of all devotees, we're happy to get your association again. Hare Krishna, I'm happy to be invited. А я очень рад, что вы меня пригласили. Okay, so should we start or what? Let's start. Yes. Yeah, well, the thing is, Ilapati Prabhu, that dear Prabhu is not here to have a with whom to have a kirtan. So what should we do? You should chant for both yourself and for somebody who responds. Oh, come on. Otherwise, we can skip the kirtan. We don't have to have the kirtan. I can't do both. Okay, then let's skip the kirtan. Just say the prayers and let's start. Okay. К сожалению, сейчас никого нет рядом с Махадьюти с вами, кто мог бы спеть с ним вместе киртан, поэтому киртан сегодня мы пропустим. Ом агьяна тамарандасья гьянанджана салакая чакшум илитанджена Tasmai Shri Gurave Namaha. I was born in the darkest ignorance, and my spiritual master opened my eyes with the torchlight of knowledge. I offer my respectful obeisances unto him. Я родился во тьме невежества, но мой духовный учитель открыл мне глаза, озарив мой путь факелом знания. Я в глубоком почтении склоняюсь перед ним. Ванчакапа трубьяща кипа синду бебача Патитанам Бхаванебхьо Вайшнавебхьо Намо Намаха. I offer my respectful obeisances unto all the Vaishnava devotees of the Lord who can fulfill the desires of everyone just like desire trees and who are full of compassion for the fallen conditioned souls. Я в глубоком почтении склоняюсь перед всеми вайшнавами, слугами Господа. Подобно деревьям желаний, они способны исполнить желания каждого и полны сострадания к обусловленным и падшим душам. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Ilapati Prabhu, there's no time lag, so we could have done Jayarada Madhava. No. When you're singing, it's different. It's always slower. Oh, okay. Okay, so I've been asked to speak on Bhagavad Gita, chapter 4, text 22, right? Итак, сегодня меня попросили что-то рассказать о стихе 22 из 4 главы Бхагавад-гиты. Okay, so here we go. Так, начинаем. Гадричала басантуштот ванбати тове матсараха самасиха басирауча Kritvapi nabhajate. He who is satisfied with gain which comes of its own accord, who is free from duality and does not envy, who is steady in both success and failure, is never entangled, although performing actions. Тот, кто довольствуется той выгодой, которая приходит сама по себе, кто никому не завидует, не обращает внимания на проявление двойственности этого мира и одинаково встречает успех и неудачу, тот, совершая действия, никогда не попадает в рабство и их последствий. Purport by Srila Prabhupada. Комментарий Шрилы Прабхупады. A Krishna conscious person does not make much endeavor to maintain his body. Человек, обладающий сознанием Кришны, не прикладывает больших усилий для того, чтобы поддерживать свое тело. He is satisfied with gains which are obtained of their own accord. Он довольствуется той прибылью, которая приходит сама по себе. He neither begs nor borrows, but he labors honestly as far as is in his power and is satisfied with whatever is obtained by his own honest labor. Он никогда не берет займы,
и не попрошайничает, но честно трудится в меру своих сил и возможностей и довольствуется тем, что заработано честным трудом. He is therefore independent in his livelihood. Поэтому он ни от кого не зависит в своем заработке. He does not accept engagement in anyone's service if it might hamper his own service in Krishna consciousness. Он никогда не станет служить кому-то, если это мешает его служению в сознании Кришны. However, for the service of the Lord, he can participate in any kind of action without being disturbed by the duality of the material world. Однако ради служения Господу он готов выполнять любую работу, оставаясь безразличным к проявлениям двойственности этого мира. The duality of the material world is felt in terms of heat and cold or misery and happiness. Двойственность материального мира часто проявляется в таких вещах, как жара и холод, счастье и страдания. A Krishna conscious person is above duality because he does not hesitate to act in any way for the satisfaction of Krishna. Человек, обладающий сознанием Кришны, выше какой-либо двойственности, поскольку он, не раздумывая, готов сделать все, что необходимо для удовлетворения Кришны. Therefore, he is steady both in success and in failure. Поэтому он одинаково спокоен и в успехе, и в поражении. These signs are visible when one is fully in transcendental knowledge. Эти признаки свидетельствуют о том, что человек полностью обрел трансцендентное духовное знание. And that's the end of the purport. На этом заканчивается комментарий. So, just a second. So Srila Prabhupada begins his purport with a really important statement. Итак, Шрила Прабхупада начинает этот комментарий с очень важного утверждения. A Krishna conscious person does not make much endeavor even to maintain his body. Человек сознания Кришны не прикладывает больших усилий даже для того, чтобы поддерживать свое тело. Now, Srila Prabhupada chose his words really carefully, as far as I know. И насколько я знаю, Шрила Прабхупада всегда очень тщательно выбирал слова. So to me it's significant that he says that a Krishna conscious person does not make much endeavor even to maintain body. Для меня очень значимо здесь то, что он говорит, человек сознания Кришны не прикладывает больших усилий для того, чтобы даже для того, чтобы поддерживать свое тело. He doesn't say that a Krishna conscious person does not make any endeavor to maintain his body. Шрила Прабхупада не утверждает, что человек сознания Кришны не прикладывает никаких усилий, чтобы поддерживать свое тело. He says he does not make much endeavor. Он говорит лишь о том, что преданный не прикладывает больших усилий для поддержания своего тела. That means a devotee has to endeavor. Это означает, что усилия преданному прикладывать приходится. For taking care of his body and the bodies of his family. Для того, чтобы позаботиться о своем теле, о телах членов своей семьи. But this word much is really important that he doesn't overdo it. Но здесь очень важное слово, что не нужно прикладывать больших усилий. То есть преданный не придется в крайности, он не делает это чрезмерно, не прикладывает чрезмерных усилий. Then in the next sentence, Srila Prabhupada says, he is satisfied with gains which are obtained of their own accord. И в следующем предложении Шрила Прабхупада пишет, он удовлетворен той прибылью, которая приходит сама по себе. But how is that going to happen? How are gains going to come of their own accord? Но как это произойдет? Как прибыль или выгода придет сама по себе? Probably most of you have heard the story of the python sadhu. Наверное, большинство из вас слышали эту историю про саду питона. Encountered by Prahlad Maharaj on the road. Которого на дороге как-то встретил Прахлада Махарадж. The python sadhu was just lying naked by the side of the road. Саду питон просто лежал голый возле дороги. And, he wasn't making any endeavor for his own maintenance. И он совершенно никаких усилий не прикладывал, чтобы поддерживать функционирование своего тела. If some food came along to eat, fine, he would eat it, otherwise he would fast. Если какая-то пища к нему приходила, хорошо, он готов был ее принять, он ел. А иначе просто постился. But it seemed to be a good system because he was quite fatty. Но, похоже, система работала отлично, потому что саду питон был довольно толстым. So it seemed to work okay. Так что все работало хорошо. He's called the python sadhu because this is the system of the python. Его называли саду питон, потому что именно так питаются питоны. Pythons are lazy.
Питоны – это очень ленивые звери. They don't like to move around much or work hard. Им совершенно не нравится много перемещаться или тяжело трудиться. So they just sit in the bushes, coiled up in the shade. Поэтому они просто сидят в тенечке где-то в кустах. And when a rabbit hops along, the python jumps into action. Они все время скручены в такую завиты в такой вот не знаю как конус. И когда мимо пробегает кролик, они тут же начинают действовать. And he swallows the rabbit. И он быстро очень глотает этого кролика. He doesn't even bother chewing, he just swallows him. Он даже не прикладывает усилий, чтобы его переживать. Он просто заглатывает целиком. And then he's okay for the next week. И следующую неделю расслабляется. He's living off this rabbit. Просто живет за счет этого кролика. So, like that, this python sadhu was living something like that, although he didn't eat rabbits. Точно так же жил этот саду питон, хотя он кроликов не ел. Of course, another reason he was fat was because he wasn't exercising, but that's another topic. Но другая причина его полноты была в том, что он не делал никаких упражнений, но это отдельная тема. Then Prabhupada says, he neither begs nor borrows, but he labors honestly as far as is in his power, and is satisfied with whatever is obtained by his own honest labor. Далее Прабхупада пишет, что такой человек не берет займы и не попрошайничает, но лишь живет с того, что приходит к нему его честным трудом. This is an important point that he neither begs nor borrows. Это очень важный момент, что преданный не должен ни попрошайничать, ни брать займы. There's a line in one of Shakespeare's plays. В одной из пьес Шекспира есть такая строчка. Neither a borrower nor a lender be. И не бери взаймы, и в долг не давай. Because if you borrow or if you lend, you just create problems. Поскольку и когда мы берем в долг, и когда даем кому-то взаймы, тем самым мы только лишь создаем проблемы. Modern culture is based on the principle of borrowing. Современная культура, она вся основана на этом принципе жить взаймы. If you don't have enough money, it's okay, you just put it on your credit card. Если у вас не хватает денег, все нормально, расплатитесь кредитной картой. But then you're living with this horrible burden. Но потом вы будете жить с этим ужасным грузом. And you may make a plan that, well, but I'm earning so much money, da-da-da-da-da, and I can pay it off within 3 years or, you know, something like that. А может быть, у вас есть план? О, я так много зарабатываю, ничего страшного, я за 3 года расплачусь. But you don't know that for sure. Но вы не можете быть в этом уверены. And your whole optimistic plan can just fall apart. И все ваши оптимистичные планы могут просто развалиться. Our tendency is to, how do you say, project income high and expenses low. Мы всегда склонны в своих расчетах думать, что наши доходы будут высокими, а расходы низкими. But material nature doesn't necessarily work that way. Но материальная природа не всегда так работает. Better to project income low and expenses high. That's more close to what the realities will be. Лучше наоборот в своих расчетах руководствоваться тем, что наши доходы будут низкими, а расходы высокими. И это будет лучше соответствовать реальности. And Srila Prabhupada quoted Chanakya Pandit. Шрила Прабхупада цитировал Чанакью Пандита. Who said that there are three things you should eliminate immediately. Чанакья Пандит говорил, что от трех вещей необходимо избавляться мгновенно. Debt, fire and disease. Долг, пожары и болезни. Okay, so if those three things are to be eliminated immediately, then obviously the best thing is to not get them in the first place. Ну хорошо, если от этих трех вещей необходимо тут же избавляться, то очевидно же, что лучше вообще в них не влезать. Don't go into debt. Не берите в долг. Не влезайте в долги. Once I was speaking with a billionaire. Однажды мне довелось поговорить с миллиардером. When I was the temple president in London. Когда я был президентом храма в Лондоне. And he was aware that the temple was having financial problems. И у этого предпринимателя была информация, что в храме проблемы с деньгами, у нас большие финансовые проблемы были.
So he said, I'll tell you the secret to financial, to good financial management. И он сказал, сейчас я открою вам секрет, как руководить финансами. This guy was a billionaire. He had tons of money. Как обращаться с деньгами? Это был миллиардер, у него было просто огромное количество денег. And I thought, wow, now we're going to hear the real inside story. Я подумал, ого, сейчас будет настоящее осознанное знание. And he секретная информация от тех, кто дергает за ниточки. He said very soberly, very seriously. И он очень серьезно посмотрел на меня и сказал. He said, you count how much money you have. Посчитайте, сколько у вас есть денег. And you don't spend more than that. И не тратьте больше этой суммы. That was his secret to financial success. Таков был его секрет финансового успеха. It's very simple, and in one sense, it's common sense. It's obvious. Все очень просто, и в каком-то смысле это очевидно, это просто здравый смысл. But who follows that? Almost nobody. Но кто готов так жить? Почти никто. Кто этому следует? Instead, we take on our shoulders the burden of debt. Вместо этого мы взваливаем себе на плечи бремя долгов. That's mega stupid. И это мега глупо. Then Prabhupada says he labors honestly as far as is in his power. Далее Шилапрабхада пишет, что такой человек честно трудится по мере своих сил. And is satisfied with whatever is obtained by his own honest labor. И довольствуется тем, что приходит к нему честным трудом, собственным честным трудом. That means you don't try to cheat. Это означает, что не нужно пытаться кого-то обманывать. That's one of the things that's wrong with gambling. Это один из недостатков азартных игр. You're trying to get something for nothing. Когда мы играем в азартные игры, мы пытаемся получить что-то из ничего. You don't want to work hard. You just want to get the money. Мы не хотим тяжело трудиться, мы просто хотим денег. Same with investing in stocks, for example. И то же самое можно сказать про инвестиции, какие-то акции. You don't have to work. You just invest the money, and then you expect to get an increase. Лишь бы не нужно было работать, мы просто вкладываем деньги и ожидаем, что деньги будут увеличиваться. Maybe you'll get an increase, maybe not. Maybe you'll get a decrease. Может быть увеличится, а может быть и нет. Может наоборот уменьшится. Then Prabhupada says he is therefore independent in his livelihood. И поэтому, пишет Шилапрабхада, такой человек независим в своем доходе, в поддержании своей жизни. That's a really important point. Это очень важный момент. That it's best if devotees don't work for other people. Лучше всего, когда преданные не работают на других людей. A Brahman doesn't work for others. Браман не должен работать на других. As soon as you work for others and you get a paycheck, then you've given up your brahminical qualification. Как только вы начали работать на кого-то и получаете, если вы получаете за это зарплату, то вы тем самым лишаетесь своего брахманического статуса. You have to have a financial base. Fine. Конечно, каждому необходима какая-то финансовая база. But do something of which you are the manager, you are the head. Каждому необходим какой-то источник дохода, но делайте что-то, где вы будете хозяином, где вы будете главным. When you work for others, you become like a prostitute. Когда вы работаете на других, вы становитесь что-то типа проститутки. Because indirectly what you're saying to the boss is you'll do whatever he wants as long as he'll pay you. Потому что, по сути, вы тем самым говорите начальнику косвенно. Вы говорите, что я готов сделать все, что угодно, лишь бы мне платили. It's like a prostitute. То же самое, что проститутка. What's the difference? В чем разница? So better to, as Prabhupada says here, to be independent in one's livelihood. Поэтому лучше, как пишет здесь Прабхупада, быть независимым в своем доходе. Now this verse addresses, well, I guess you could say three points. В этом стихе я бы сказал, что поднимаются три важные темы. He's satisfied with gain, which comes of its own accord. Первое, что такой человек довольствуется той прибылью, которая приходит сама по себе. That's the first point. Это первый момент. He is free from duality and does not envy. That's the second point. Второй момент. Он свободен от двойственности и никому не завидует. Это второй момент. And the third point is that he's steady in both success or failure. И третий момент. Он стабилен и спокоен как в успехе, так и в неудаче. Success really means
staying steady in Krishna's service. Успех означает быть стабильным в сознании Кришны, быть постоянным в служении Кришне. Anything material by definition is already a failure. Если что-то материальное, то это уже по определению это поражение. You can't be successful at anything material because by definition it's a failure. Материальный успех невозможен, потому что что угодно материальное это уже по определению поражение. But if you try to do the best you can in Krishna's service, then you're automatically successful. Но если вы стараетесь изо всех сил сделать все, что вы можете в сознании Кришны, то вы уже автоматически достигли успеха. There's a very important verse in Bhagavad Gita, chapter 2, text 38. В Бхагавад Гите есть очень важный стих, глава 22, стих 38. Сукадуке самекритва лаба лабао джая джаяо татото юдхая юджасва найбан папам абапшаси. Krishna tells Arjuna, do thou fight for the sake of fighting. Здесь Кришна говорит Арджуне, сражайся во имя сражения. Without considering happiness or distress. Не принимая в расчет счастье и страдания. Loss or gain. Потери и приобретения. Was it happiness or disaster, loss or gain, success or failure? Успех или неудача? Now, anyhow, there are these three points, but I'm going to concentrate particularly on the first point about being satisfied with gain, which comes of its own accord. То есть в этом сегодняшнем стихе упоминаются три темы, но я бы сосредоточился именно на первой, на той, что необходимо довольствоваться той прибылью, которая приходит сама по себе. Again, it's important to note it does not mean that you don't endeavor. Опять же, важно отметить, это не означает, что мы не должны вообще прикладывать усилий. It does not mean that you don't take care of your needs. Это не означает, что мы можем не заботиться о своих потребностях. However, sometimes what happens is we develop our needs, we expand our needs, so that it's no longer just needs. It's wants, it's desires. It's desires, but it's not just what we need. Мы должны прикладывать усилия, и мы должны удовлетворять свои потребности. Но проблема лишь в том, что мы порой свои потребности расширяем до такой степени, что это уже не то, что нам нужно, а просто то, что мы хотим. One of my favorite lines from songs in the 1960s. Was one that came from the Rolling Stones. Одна из моих любимых песен в 60-е была песня группы Rolling Stones. Там есть такие слова. I mean, the Rolling Stones, I don't think they could be considered spiritual by anybody's standards. Я сомневаюсь, что хоть у кого-то повернется язык назвать представителей группы Rolling Stones духовными людьми. Although I heard that Mick Jagger did give the marble platform for the altar at the first temple in London. Our first temple in London. Хотя я слышал, что Мик Джаггер пожертвовал мраморную платформу для нашего первого храма в Лондоне. But they sang, you can't always get what you want. И Rolling Stones пели, ты не всегда будешь получать все, что ты хочешь. But if you try sometime, you may find. Но если будешь стараться, то поймешь, that you get what you need. Что у тебя всегда будет все, что тебе необходимо. So this is a really basic point that everyone has to address. Это самый основной момент, о котором каждому приходится задумываться, заботиться. What do I need and what do I want, but not need? Что мне по-настоящему нужно? А чего я просто хочу, но на самом деле не нуждаюсь в этом? If you don't get what you need, you're foolish. Если вы не получаете то, что вам действительно нужно, вы проявляете глупость. Это глупо. Лишаться того, что вам действительно нужно. Then you're artificially renounced. Это называется искусственное отречение. About, let's see, how long ago was it? About 40 years ago, I guess. I did a sort of informal survey of devotees who had left ISKCON. Где-то 40 лет назад примерно я провел такое неформальное исследование, опрос преданных, которые ушли из ISKCON. And I asked them why they left. Я спрашивал этих преданных, почему вы ушли.
And mostly it was because of, from their point of view, they could identify two reasons. И с их точки зрения, они в основном называли для этого две причины. One was that they weren't getting enough sleep. Первая причина была в том, что им не давали высыпаться. And another was that they weren't getting the diet that they needed. А вторая причина в том, что у них не получалось следовать тому режиму питания, который был им необходим. And for those reasons, they gave up Krishna consciousness. И по этим причинам они бросали сознание Кришны. That's crazy. Это сумасшествие. Give up your the chance to go back home, back to Godhead, just because you're not getting enough sleep or you're not getting the diet you need. Отбросить свой шанс вернуться домой обратно к Богу всего лишь потому, что вы не можете высыпаться и потому, что вы не получаете нужное вам питание. Then you're an idiot. Это значит, что вы идиот. That's not spiritual life. Это не духовная жизнь. Krishna is a very practical person. Кришна – очень практичная личность. In fact, he's the most practical person. На самом деле, Кришна самый практичный. So what does he tell us? И что нам говорит? Bhagavad-gita, chapter 6, text 16. Бхагавад-гита, глава 6, стих 16. Not yastatastha yogoshti na chaikantam anashnataha na chati svapna shilasha jagrato naivacharjana. There's no possibility of one's becoming a yogi, O Arjuna. О, Арджуна, никогда не сможет стать йогом тот, if one eats too much or eats too little. Кто ест слишком много или слишком мало. Sleeps too much or does not sleep enough. Кто спит слишком много или не высыпается. How could it be more clear? Как еще можно яснее это сказать? That's Krishna's perspective. Это точка зрения Кришны. He's very practical. Он очень практичен. When I was the temple president in Dallas, Texas, in the late 70s. Когда я был президентом храма в городе Даллас, в штате Техас, в конце 70-х годов. There was one brahmachari who seemed to be always having problems. У нас был один брахмачари, казалось, что у него постоянно какие-то проблемы. So he was often coming to me with his problems. Поэтому частенько он приходил ко мне и делился проблемами. So naturally I would preach to him philosophy. Естественно, я ему проповедовал философию в ответ на эти жалобы. So one time when he came to see me with his problem. И однажды он ко мне пришел с очередной проблемой. He said, Mahadevi Prabhu, please, you know, don't preach to me some philosophy. I need something practical. Он сказал, Махадиджи Прабху, ну, пожалуйста, вот только не надо мне сейчас проповедовать какую-то философию. Мне нужна практическая помощь. But philosophy, the correct philosophy, Krishna conscious philosophy, is practical. Но правильная философия, философия сознания Кришны, это очень практично. That's what philosophy is for. It's for practicality, how to function in this world. Именно для этого и нужна философия. Она для того, чтобы практично существовать в этом мире. So, we have to actually be conversant with the philosophy so that we can practice Krishna consciousness properly. И на самом деле мы должны очень хорошо знать философию, чтобы правильно практиковать сознание Кришны. But the main point is that the less that you think you need, then the less you're entangled in the material world. Но самое главное в том, что чем меньше мы думаем, что нам чего-то надо, тем меньше мы запутываемся в этом материальном мире. We should not be eager or anxious for material facility. Мы не должны стремиться постоянно увеличивать свои материальные условия, материальный комфорт. We should be confident that Krishna's arranging everything. Мы должны быть уверены в том, что Кришна все организует, что мне необходимо. If he's not arranging it, it means I don't need it or I don't deserve it. И если он чего-то не организовал для меня, это означает, что мне это не нужно или что я этого не заслуживаю. So you continue engaging in your service and then see what happens. Поэтому мы продолжаем заниматься своим служением и смотрим, что будет дальше. But if you try to endeavor more than what's necessary, you just get entangled. Но если мы стараемся и пытаемся прикладывать больше усилий, чем необходимо, мы просто запутываемся. There's a verse in the Bhagavatam. В Бхагаватам есть один стих. Шока моха бая крота рага клайбир шумадаяха.
I can't remember the last two lines. Не помню, как заканчивается стих. But this verse is listing seven results of trying to get more money than you need or trying to build up your prestige. Но в этом стихе перечисляется семь следствий, которые возникают, когда мы пытаемся заработать больше денег, чем нам нужно, или когда мы пытаемся добиться славы. These are the seven results you're practically guaranteed to get. Когда мы к этому стремимся, то практически гарантированно нас ожидают семь результатов, семь последствий. Шока means lamentation. Шока, печаль. Моха means illusion. Моха, иллюзия. Бая means fear. Бая, страх. Кротха means anger. Кротха, гнев. Рага means attachment. Рага, привязанность. Клайбья means poverty. Клайбья, нищенство, бедность. Now isn't that ironic? You're trying to get more money, but instead you just get poverty. Разве это не иронично, что мы пытаемся заработать как можно больше денег, но вместо этого получаем лишь бедность, нищенство? There's a pretty good probability you're going to get into a worse condition than you already were already. На самом деле, есть очень большая вероятность, что ваша ситуация станет даже хуже, чем была до того, как вы стали стремиться к этим большим заработкам. Рага клайбья шамадайха. Шамадайха means unnecessary hard work. Шамадай означает тяжелый труд, в котором нет никакого смысла, никакой необходимости. Like an ass. Как осел. Like Srila Prabhupada gave the example of the little donkeys in India. Шрила Прабхупада приводил пример маленьких осликов, которые живут в Индии. You may have seen. Вы, может быть, видели таких? In America, the donkeys are very big. They're like the size of horses. В Америке ослы очень большие. Они размером с лошадь. But I never saw any donkeys that size in India. Но в Индии я такого размера ослов не видел. The donkeys are all small. Там все ослы очень маленькие. Like 100 kilos or less. Они весят килограмм 100, не больше. Probably less. Наверное, даже меньше. And their masters put on their backs huge burden. Но хозяева нагружают их огромными тюками. And these poor donkeys are plodding along. They look so depressed. Эти бедные ослы едва шевелят ногами. У них такой депрессивный вид. But the master keeps a carrot on a stick out in front of their face. Но хозяин привязывает к палке морковку и мотает перед их лицом. Он держит морковку перед мордой осла, и тот думает, ну вот еще пару шагов, и я наконец-таки схвачу эту морковку. Но с каждым новым шагом морковка все отодвигается и отодвигается. But Prabhupada says, but there's grass on both sides of the road. Но при этом Прабхупада пишет, что с обоих сторон дороги, по обе стороны дороги растет трава. He doesn't need the carrot. И ослу не нужна морковка. But he's a donkey, he's an ass. Но он осел, он ишак. So we should not be like donkeys. Мы не должны быть такими ослами. For instance, when I was the temple president in London. Например, когда я был президентом храма в Лондоне. Part of my service was the Govinda's restaurant on the ground floor of the building. Под моей ответственностью был ресторан Govinda's на первом этаже нашего здания. So sometimes I used to wander down into the restaurant and chat with the customers. И порой я просто спускался вниз в наш ресторан и беседовал с клиентами. Now Govinda's restaurant in London is in a really prestigious location. It's right smack in the middle of the action. И ресторан Govinda's в Лондоне находится в очень престижном месте, прямо в центре событий. It's surrounded by office buildings and advertising agencies and all kinds of things. Вокруг этого ресторана большие офисные здания, рекламные агентства, все что хочешь. Paul McCartney, for example. For those who don't know, Paul McCartney was one of the Beatles, one of the most famous people in the world. He had an office building just around the corner from us.
Например, Пол Маккартни, если кто-то не знает, он был одним из членов группы Beatles, один из самых знаменитых людей в мире, и у него был офис буквально на углу от нас. It was like a 30-second walk from our temple. В полминуты ходьбы от нашего храма. His initials were right on the outside of the building. Прямо на здании была почетная доска, посвященная ему. So anyway, this was a prominent place. There was a lot of material activity going on. Это было очень бодрое место. Там постоянно какие-то материальные вещи происходили вокруг. And in particular, right across the street was a big office building. Например, через дорогу было большое офисное здание. And I noticed there was one guy who was coming from that office building to Govinda's restaurant every day for lunch. И я заметил, что один парень каждый день приходит на обед в наш ресторан Govinda's из этого офисного здания. So one time I started up a conversation with him. И однажды я завел с ним беседу. And I asked him, why do you come here every day for lunch? Я спросил, а почему вы приходите сюда каждый день на обед? He said, well, it's convenient. It's right across the street from my office. Он сказал, это очень удобно, просто через дорогу от моего офиса. The food's good. Тут хорошо кормят. It's inexpensive. Недорого. I said, okay, well, look, why do you have this job across the street? Я говорю, хорошо, но зачем вы ходите на эту работу в свое офисное здание через дорогу? He said, well, I gotta eat. Он ответил, ну, мне же нужно что-то есть. You know, it's a pretty good job. И работа довольно хорошая. I said, yes, you're right, you have to eat. И сказал, да, вы правы, что-то есть нужно. But are you aware that in the temple room upstairs, just one floor up, we're serving the same exact thing that we serve here in the restaurant, but it's free. Но знаете ли вы, что у нас в алтарной, буквально этажом выше, подаются те же самые блюда, что и здесь в ресторане, но бесплатно. We have a free lunch program. У нас есть программа бесплатных обедов. Of course, we appreciate when people give donations, but there's no price on it. Конечно, мы очень благодарны, когда люди дают пожертвования, но там никакого ценника нет. So upstairs it's free. Так что поднимитесь на этаж выше, и там все будет бесплатно. So if you go upstairs and eat every day, then you don't need to pay here in the restaurant. Так что если вы будете ходить обедать этажом выше каждый день, то вам не придется платить здесь, в ресторане. And then you don't need your job. И тогда нет необходимости работать. But he said he would rather pay in the restaurant. Он сказал, нет, я лучше буду платить в ресторане. That's ass. Это осел. Donkey. Ишак. Idiot. Идиот. So, anyway. Yeah, we have to be careful that we don't unnecessarily entangle ourselves. Мы должны быть очень осторожны и не ввязываться в какие-то запутывающие истории без необходимости. Material world, by definition, it's an entangled and entangling place. Материальный мир по определению это место, которое очень запутанное и очень запутывающее место. But we should not make it more complicated than it already is. Но мы не должны делать свою жизнь еще более запутанной, чем она уже есть, еще более сложной. The Chaitanya Charitamrita, Krishna says, renunciation is the basic principle that sustains the lives of the devotees of Sri Chaitanya Mahaprabhu. В Чайтанья Чаритамрите сказано, отречение – это главный принцип, который поддерживает жизнь преданных Шри Чайтанья Махапрабху. Isn't that amazing? Разве не удивительное высказывание? I was so surprised the first time I read that verse. Меня так удивило, когда я впервые прочел этот стих. Because you would think that Chaitanya Charitamrita would say that the Hare Krishna Maha Mantra is the basic principle that sustains the lives of the devotees of Lord Chaitanya. Потому что казалось бы, в Чайтанья Чаритамрите должно быть сказано, что Hare Krishna Maha Mantra это главный принцип, который поддерживает жизнь преданных Господа Чайтани. But rather it says renunciation. Но нет, там сказано, что
Главный принцип, поддерживающий жизнь преданных Господа Чайтаньи, это отречение. Renunciation doesn't mean you give up stuff. И отречение не означает, что мы должны от всего отказываться. It doesn't mean you give up what you need. Это не значит, что мы должны отказываться от того, что нам необходимо. It means that you give up the desire to enjoy independently of Krishna. Это означает, что мы должны отказаться от желания наслаждаться независимо от Кришны. Now, in Srimad Bhagavatam, Canto 7, Chapter 15, Text 21. В Шримад Бхагаватам 7:15-21. In the purport, Srila Prabhupada says, комментарий, что Прабхупада говорит. For spiritual advancement, you have it there, Illapati Prabhu? I have some glitch in my computer. I cannot open anything but Zoom. I'm opening in my phone. Please go ahead. Okay. So shall I read the whole sentence? Is the start or where in the purport? First sentence. Okay, please. For spiritual advancement, one should be materially satisfied. For if one is not materially satisfied, his greed for material development will result in the frustration of his spiritual advancement. Чтобы человек мог духовно развиваться, он должен быть удовлетворен своим материальным положением. То есть материально он должен быть удовлетворен. Иначе жажда материального успеха погубит его духовную жизнь. Now, sometimes devotees, because they don't take care of their material needs properly, in the mistaken idea that this is spiritual. И порой преданные, которые как следует не удовлетворяют свои материальные потребности, ошибочно считая, что это делает их очень духовными. They become frustrated, as described here. Такие преданные, как описывается здесь, разочаровываются. And then they become resentful. И затем становятся, начинают негативно относиться, начинают злиться. They become resentful of Krishna and Srila Prabhupada and the other devotees. Они начинают негативно относиться к Кришне, к Шриле Прабхупаде и к другим преданным. And they make offenses. И становятся оскорбителями. And then they can't stay in such association of devotees. И больше не могут оставаться в обществе преданных. So Prabhupada continues in that purport. И дальше в комментарии, что Прабхупада продолжает. There are two things that nullify all good qualities. Есть две вещи, которые лишают человека всех его добродетелей, всех хороших качеств. One is poverty. Одна из них – это бедность. If one is poverty-stricken, all his good qualities become null and void. Если человека обуяла бедность, любые его достоинства сходят на нет. Similarly, if one becomes too greedy, his good qualifications are lost. Точно так же человек теряет все свои достояния, все свои хорошие качества, если он слишком жаден. Therefore, here's the bottom line, okay? Listen very carefully, this next statement. И вот итог всему. То есть, пожалуйста, слушайте внимательно следующее предложение. Напишите это на бумажке и повесьте себе ванную на зеркало. So that you see it every day. Чтобы вы это каждый день видели. Therefore, the adjustment is that one should not be poverty-stricken, but one must try to be fully satisfied with the bare necessities of life and not be greedy. Стало быть, человек не должен быть бедным. Он просто должен всегда довольствоваться самым необходимым в жизни и никогда не жадничать. Такая удовлетворенность основными потребностями в жизни – это важнейшее условие для духовного развития человека. Of course, this point is addressed many places in Srila Prabhupada's teachings. Конечно, во многих местах в учении Шрилы Прабхупады говорится об этом. One of the most well-known places is the first verse of Sri Upanishad. И один из самых знаменитых стихов на эту тему – это первый стих Шри Упанишад. For a God-centered society. Где говорится о богоцентрическом обществе. Исавасам иран сарван яткинча джагатан джагат. Тена чак тена бунджита магрита кашва свиддарам
Everything animate or inanimate that is within the universe is controlled and owned by the Lord. Все движимое и недвижимое во Вселенной, все живое и неживое контролируется Господом и принадлежит Ему. One should therefore accept only those things necessary for himself. Поэтому нужно принимать лишь то, что необходимо для нас. Which are set aside as his quota. То, что выделено нам, как наша доля. And one should not accept other things, knowing well to whom they belong. И не нужно принимать ничего другого, хорошо зная, кому все принадлежит. Another famous verse we find is in Canto 1, Chapter 2, Text 10 of Srimad Bhagavatam. Другой знаменитый стих – это 1, 2, 10. Это 1, 2, 10 из Srimad Bhagavatam. It's another famous verse. Тоже знаменитый стих. Important verse that everybody should learn. Важный стих, и все должны наизусть заучить этот стих. Камасьянендрия притир лабхо джибета явата чивасхитат фаджигьяса нартоясь чеха кармабихи. Life's desires should never be directed towards sense gratification. Желания человека никогда не должны быть направлены на удовлетворение чувств. One should desire only a healthy life or self-preservation. Следует желать лишь здоровой жизни, то есть самосохранения. Since a human being is meant for inquiry about the absolute truth. Ибо назначение, предназначение человека – задавать вопросы в абсолютной истине. Nothing else should be the goal of one's works. Ничто иное не должно быть целью нашего труда. Okay, any questions or realizations you'd like to share? У кого-то возникли вопросы или кто-то хотел бы поделиться тем, что осознал? Especially devotees from Vladivostok. Особенно преданные из Владивостока. Where's Amalachandra Prabhu? Amalachandra Prabhu is in Moscow now. He maybe. Oh, here he is. Here he is. There's Amalachandra Prabhu. Hare Krishna. Вот он, Амалачандра Прабху. Hare Krishna, Hare Krishna, Dear Maharaj. Say it again. Does he have tilak? I don't have tilak, Maharaj. Sorry. He's on the train. Yes. What's that? The train. You're on the train. You can't wear tilak on the train. They don't allow you. А что в поезд не пускают с тилакой? I think. Many times I always wear tilak. No problem. Я постоянно езжу на поездах и везде ношу тилаку. Никаких проблем. Thank you, Maharaj, for your inspiration. I was trying to listen to you because I had interrupted the internet, but still I tried to listen to you. And I have one question. Okay. Прабу, вы можете переводить частями, что там? Спасибо за вдохновение. Я старался слушать лекцию. К сожалению, интернет прерывался, но у меня есть вопрос. Maharaj, you told that when you was the temple president in London, from time to time, you went downstairs to the Govinda's restaurant and had a talks with customers. Вы сказали, что когда были президентом храма в Лондоне, порой вы спускались на первый этаж в ресторан Govinda's и беседовали с клиентами. And you told us a story about one man, and you suggested him to stay and live here in our temple, but he didn't, but he rejected this suggestion. И вы рассказывали историю, что там был один мужчина, которому вы предложили остаться в храме, жить в храме, но он отверг это предложение. Maharaj, you said that he was wrong, he was like an ass, so it was a proper decision, but what alternative we could suggest to such people who are not able, are not ready right now immediately to stay and live in the temple? What other alternatives we may offer to such kind of people in order to slightly, little by little, forward them to Krishna consciousness? А что, если человек пока не готов переехать в храм? Какую мы можем предложить ему альтернативу, чтобы постепенно, шаг за шагом, такой человек приближался к Кришне? Thank you, Maharaj.
Yeah, that's a more complex topic. Это довольно-таки сложная тема. I was being a little bit facetious. Я, конечно, говорил немножко, немножко нечестно. Я просто хотел доказать свою идею. Asses can also become Krishna conscious. Но ослы тоже могут стать сознающими Кришну. But I was just making the point that he's an ass. Я просто хотел сказать о том, что он вел себя как осел. Очень громко, я выключу вас, простите. Materialist means ass. Материалист по определению означает осел. It means idiot. Это означает идиот. He's working hard for something that is easy to obtain without working hard. Это человек, который трудится, тяжело трудится. Для того, чтобы получить то, ради чего не нужно тяжело трудиться, что очень легко доступно. Why should you work hard if you don't need to work hard? Зачем упахиваться, если в этом нет необходимости? Of course we work hard for Krishna. That's a different topic. Конечно, мы тяжело трудимся для Кришны. Это другая тема. When I was a teenager, in the summertime, I would get a job. Когда я был подростком, каждое лето я устраивался на какую-нибудь работу. So one of the first jobs I had was in an electrolytic zinc plant. И одна из первых таких подработок у меня была на заводе по электролизу цинковых пластин. Now where I lived there was no, I mean electrolytic zinc plant, this is ass labor. И работа на заводе по электролизу цинковых пластин – это ослиная работа. It was also dangerous. И это очень опасная работа. Now, where I lived, there was no public transportation. Там, где я жил, не было общественного транспорта. No buses, no taxis, no trains. Ни автобусов, ни такси, ни поездов. But we had a carpool. What is that? Carpool. The people shared. Somebody would take in his car some other people. Но у нас был карпул, то есть когда человек готов на своей машине подвозить других людей. Are you listening, Amala Chandra Prabhu, or are you distracted? Вы слушаете Амала Чандра Прабу или отвлекаетесь? Yes, Maharaj, I'm here. I'm very carefully listening to you. Да, я очень внимательно вас слушаю. Oops, sorry, I wanted to unmute Amala Chandra Prabhu, but accidentally I muted you. Please unmute. Please push the unmute button, Guru Maharaj. Put the microphone. Yes. Sorry. He muted himself and his name slided down the list, so I hit the wrong button. Please go ahead. Yeah, so these guys who picked me up to go to the job, we're very low-class people. И те ребята, которые подвозили меня на своей машине на работу, это были люди очень низкого класса. Disgusting guys. Отвратительные ребята. And they were always late. И они всегда опаздывали. Then when I got the job, because it was a dangerous job, we had to have special equipment. И когда меня приняли на работу, нам сказали, что это очень опасная работа, поэтому необходимо приобрести специальное оборудование. But that was okay. The company provides the special equipment. Но это нормально. Компания предоставит вам это необходимое оборудование. But they take it out of your first month's paycheck. Но потом вычтут его стоимость из первой зарплаты. So in other words, for the first month I was working, practically all my money went for the special equipment to do the job. То есть весь первый месяц моей работы практически все деньги ушли на то, чтобы заплатить за это оборудование, которое мне было необходимо, чтобы выполнять эту работу. Which I thought was ridiculous. И мне это показалось совершенно нелепым. And then because I didn't like working with these, didn't like traveling with these guys, I decided to get my own car. Потом, поскольку мне не нравилось ездить с этими ребятами, мне пришлось купить свою собственную машину. So when I finished paying for the special clothing and equipment, then I bought a cheap car. И когда я все-таки расплатился за эту специальную одежду и оборудование, я купил себе дешевую машину. For which I also needed insurance. На которую нужно было еще и страховку оформить. And which also needed repairs. И которую нужно было еще и чинить.
And which also needed petrol. И нужно было заправлять ее бензином. And this job was just totally physically exhausting. А работа требовала огромных физических усилий. And I was so tired when I got home at night. I practically didn't have enough energy to eat. И когда я приходил домой вечером, я был настолько уставший, что у меня даже поесть не оставалось сил. Now for an 18-year-old boy to be too tired to eat, that's really, really tired. И когда 18-летний парень не может поесть из-за усталости, это говорит о том, что это очень-очень большая усталость. So I would go to bed and I would wake up just in time to go back to the job. И я ложился спать и просыпался, когда уже нужно было ехать на работу. I thought, what's the point of this stupid job? И я подумал, в чем смысл этой дурацкой работы? And I saw these people who had been working at this job for 20 or 30 years. They looked horrible. И я смотрел на этих людей, которые уже по 20, по 30 лет пашут на этой работе, и они ужасно выглядели. I noticed one guy, he was at the urinal next to me. Я заметил одного парня, он пользовался писсуаром возле меня в туалете. And his urine was blue. И моча была у него синего цвета. I thought, my God, these people, you know, it's like... They're just destroying their lives. Я подумал, боже мой, эти люди просто разрушают свою жизнь. Is this how I want to live? Я что, так хочу жить? But anyhow, most jobs are like that. И большинство работ именно такие. You work very hard, but you don't get much for it. Вы тяжело трудитесь, но за это особо ничего не получаете. And they say your paycheck is such and such, but then the government takes 30 or 40% of it. Они говорят, у тебя будет такая-то зарплата. Но потом правительство еще процентов 30 или 40 у тебя отнимает. This is ass life, donkey life. Это ослиная жизнь, жизнь ишаков. You know, why would somebody want to live like that? Почему кто-то хочет так жить? There was something else I wanted to say. Еще что-то хотел сказать. What can I suggest to such a people if we are not ready to live immediately in the temple and following all our standards, quite high standards? А что мы можем посоветовать таким людям, которые еще не готовы переехать в наш храм и не готовы следовать всем этим стандартам, потому что стандарты довольно высокие? What's happening? He's reiterating his question. Did you hear him? What was the question? What can we advise to such people who are not ready to move to our temple yet? I already told you that's a more complex question. It depends on the person. It depends on time, place, circumstance, and individual. Я уже сказал вам, что это очень сложный вопрос, и это всегда зависит от конкретной личности. Всегда необходимо учитывать время, место, обстоятельства и личности. There's not just one magic formula for everybody. Не получится придумать какую-то волшебную формулу, которая подойдет каждому. So we try to see how to bring such a person closer to Krishna. Мы должны постараться как-то приблизить такого человека к Кришне каким-то образом. Like for instance, this guy I was telling about, he was taking prasadam every day at Govindas. Например, этот парень, о котором я рассказывал, он каждый день в ресторане Govindas вкушал прасад. He was hearing transcendental sound vibration. Во это время он слушал трансцендентные звуки. He was getting the association of devotees. Получал общение с преданными. But that's probably all that could be done with that guy at that time. Но, наверное, на тот момент с этим парнем и ничего помимо этого и нельзя было сделать. But I was just trying to make the point. I was just making a very simple, basic point. Я просто хотел донести очень простую и важную идею. Materialism means ass. Материалист означает осел. Материализм — это ослиная жизнь. As devotees, we should be very careful that we are not just like asses who chant Hare Krishna. И как преданные, мы должны быть очень осторожны, чтобы не стать просто ослами, которые повторяют Хари Кришну. We should be Vaishnavs who do a little bit of whatever is necessary just to keep body and soul together. Мы должны быть вайшнавами,
которые делают немножко что-то, что необходимо, чтобы просто содержать душу в теле. There was one other thing I wanted to say. I have to think a minute, okay? So just chant Hare Krishna or something. Я еще кое-что хотел сказать, но мне нужно минутку подумать. Подождите немножко, повторяйте Hare Krishna или что-то такое. I don't remember. It was something about working hard unnecessarily. Не могу вспомнить. Это было что-то о тяжелом труде, в котором нет необходимости. Let's say your employer says he'll pay you 10,000 rubles. Например, работодатель обещает вам платить 10,000 рублей. But then the government takes 3,000. Но потом 3 из них отнимет правительство. And the rest of the money goes for your place to sleep and food to eat, so that you can keep your body together, so you can do the stupid job. А остальные деньги уйдут на то, чтобы где-то спать, чтобы что-то есть, чтобы вы могли сохранять душу в теле, чтобы выполнять свою дурацкую работу. What kind of life is like that? Что это за жизнь такая? And I'm saying this because I meet a lot of devotees, nice devotees, who have a very difficult time chanting 16 rounds a day. Я это говорю потому, что встречаю очень много преданных, замечательных преданных, которым очень трудно просто повторять 16 кругов в день. Who don't have time to study Srila Prabhupada's books. У которых нет времени изучать книги Шрилы Прабхупады. Because they have this stupid job. Потому что у них дурацкая работа. If you have a job that doesn't allow you to sleep properly, если у вас такая работа, которая не позволяет вам нормально высыпаться, doesn't allow you to eat properly, которая не позволяет вам нормально питаться, and doesn't allow you time to hear and chant the glories of the Lord, и при которой у вас не остается времени слушать и воспевать славу Господа, you need a different job. Вам нужна другая работа. Okay, I can't remember what was the other thing I was going to say. Я не помню, что еще хотел сказать. That's okay. Ну и ладно. May I ask you a second short question? According to your knowledge or your opinion, what do you think Srila Prabhupada, when he was a grihastha householder, he had his own business. What do you think? Did he struggle for earning or he had a quite successful job? I didn't follow that. Elaborate, Prabhu, can you tell me? Did Srila Prabhupada struggle to earn money as a householder when he had his own business? Or was his business successful? Yes, he struggled. Как вы, не знаю, знаете, вы в курсе, когда у Srila Prabhupada был свой бизнес, когда он был домохозяином, он успешно занимался бизнесом? Или ему было это очень трудно и приходилось очень сильно прикладывать усилия? Yes, he struggled, but that's not what he said his disciples should do. Да, он прикладывал очень большие усилия, большим трудом зарабатывал, но своим ученикам он этого не советовал. He said his disciples should preach and spread Krishna consciousness. Он говорил, что его ученики должны проповедовать и распространять сознание Кришны. Including or especially the householders. И в особенности это касается домохозяев. Like when he sent those first three couples to London in 1968. Например, когда он в 68 году отправил 3 семейные пары в Лондон впервые. They had no money. У них не было денег. He didn't tell them the first thing you should do is get a job. Он им не сказал: так, прежде всего, идите-ка устройтесь на работу. He said, first thing you should do is chant Hare Krishna. People will come. Нет, он сказал: прежде всего, повторяйте Hare Krishna, воспевайте Hare Krishna, и люди придут. They had so little money that at immigration at the airport in London wouldn't let them in the country. У них было настолько мало денег, что когда они прилетели в Лондон в аэропорт, служба миграции не пускала их в страну. So they had to go first to Amsterdam, which is more liberal. Поэтому им пришлось вначале улететь в Амстердам, где были
более свободные законы. But they still had so little money that they couldn't all go into England at the same time. И у них было так мало денег, что они не могли бы все вместе въехать в Англию. So what they did was one couple went to England. Поэтому одна пара поехала в Англию. And got into the country. Их пустили в страну. And then they wired that money back to the devotees in Amsterdam. Они перевели эти деньги обратно преданным в Амстердам. And then one more couple went to London. Вторая пара смогла поехать в Лондон. And then they wired the money back to the third couple. И потом они те же самые деньги переслали третьей паре. And that's how they got into England. И так они добрались до Англии. Devotees were, Srila Prabhupada did not encourage his devotees, his disciples, to get jobs. Srila Prabhupada не поощрял своих учеников устраиваться на работу. Он не вдохновлял их на это. Except when it was absolutely necessary just to survive. Только в крайних случаях, когда это было абсолютно необходимо, чтобы выжить. Like, for instance, in San Francisco in 1967. Например, в Сан-Франциско в 1967 году. Tamal Krishna Maharaj and Guru Das had jobs in a what do they call it? A place that processes photos. Тогда у Tamal Krishna Maharaja и у Guru Dasa была работа в фотоателье. Earlier than that, Satsrup Maharaj and Brahmananda Prabhu and Rupanuga Prabhu, they all had jobs to support the temple. И чуть раньше даже у Сатсварупа Махараджа, у Брамананды Прабу и у Рупануги Прабу тоже была работа, чтобы они могли поддерживать храм. But these were not meant to be permanent situations, and they weren't permanent. They lasted. We're talking a few months. Но это не была какая-то постоянная ситуация, и это продлилось всего лишь несколько месяцев. Srila Prabhupada's idea of getting devotees married was to make a preaching team. Шрила Прабхупада смысл брака преданных видел в том, чтобы создать проповедническую команду. Bhakti Bhushan Swami told me that he joined ISKCON in Hamburg, Germany. Бхакти Бхушан Свами делился мне, что присоединился к ИСКОНу в Гамбурге, в Германии. And after a year or so, this was like 1970. After a year or so, he got married. Это было где-то в 70-м году. И где-то через год после этого он женился. And he and his wife took all their suitcases. Они с женой собрали чемоданы. And in those days there weren't these suitcases with the wheels on them. В те дни чемоданов с колесиками еще не было. Just big heavy suitcases. Просто огромные тяжеленные чемоданы. And they went to Munich to open a temple. И они оба поехали в Мюнхен, чтобы открыть там храм. They got off the bus with their big suitcases. Они вышли из автобуса с огромными чемоданами. And sat down on the street and chanted Hare Krishna. Сели прямо на улице и начали петь Харе Кришна. This kind of thing was pretty normal in those days. В те дни это было нормальное поведение. The principle was preaching and renunciation. Главный принцип был это проповедь и отречение. So, what was the point I was making? К чему это все? Anyway, I forget the point I was making. Я забыл, к чему это все. Oh, yeah. Yeah, Srila Prabhupada didn't say that we should do everything that he had done. Да, Шрила Прабхупада не говорил, что мы должны пройти через все, через что он прошел. То есть, что мы должны делать все, что он делал. Like sometimes I hear devotees say, well, Srila Prabhupada went to university, therefore we should go to university. Как порой я слышу, что некоторые преданные говорят, вот, но Шрила Прабхупада же учился в университете, значит, мы тоже должны учиться в университете. That's stupid. Это глупо. Srila Prabhupada went to university, yes. Да, Шрила Прабхупада ходил в университет. And then later he realized he didn't need to go to university. И потом он осознал, что ему в этом не было никакой необходимости. So there's a know of any disciple of Srila Prabhupada whom he directed to enroll in university.
Я не знаю ни одного ученика Шрилы Прабхупады, которому бы он посоветовал записаться в университет. Not one. Ни единственного. Даже ни одного нет такого. Although I heard of a few devotees who were already enrolled in university when they met Srila Prabhupada, and he told them to continue until they finish, then give it up. Хотя я знаю нескольких преданных, которые уже учились в университете на тот момент, когда встретили Шрилу Прабхупаду. И таким преданным он говорил, да, тогда заканчивайте свой университет, получайте диплом, и тогда уже больше не связывайтесь с этими учреждениями. But that's much different than enrolling in university when you're already not in university. Но это совершенно другое дело, чем заново поступать в какой-то университет, когда вы в нем не учитесь. So, my dear wife has a realization about this particular topic. She shared it like half an hour ago about universities. Okay, well, wait. Okay. I don't want to interrupt my train of thought. Sure. So, what was it? Now I already forgot it. It's a different point when you're already enrolled. You don't, you just finished your... I was just using it as an example. But what was the point? The point was that... Srila Prabhupada didn't say that we should do everything that he had done. Шрила не говорил, что мы должны пройти через все, через что он прошел. Rather, he trained his disciples to do what he was doing then at that time, preaching Krishna consciousness. Нет, он учил своих учеников делать то, что он сам делал на тот момент, проповедовать сознание Кришны. And that included the householders. И это включало в себя и домохозяев тоже. То же самое он говорил и домохозяевам. His idea was not that household life is a life of sense gratification. Он не считал, что жизнь домохозяина предназначена для наслаждения собственных чувств. Rather, husband and wife supporting each other for spreading Krishna consciousness. Нет, муж и жена должны поддерживать друг друга, чтобы распространять сознание Кришны. Okay, but still, I can't remember the point I was trying to make in Lavari Pabum. Я не помню, к чему я все это вел. I don't remember. Нет, не помню. Sorry. Простите. Thank you, Maharaj, for your elaborate answer. It's quite not obvious things, and thank you for pointing these ideas. Спасибо, Махарадж, за ваши ответы. Это неочевидные вещи, и очень важно, чтобы вы обратили на них внимание. Пожалуйста. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay. Who's this? Карпура Манджари. We have some questions and realizations from the chat from long ago. У нас из чата уже давным-давно лежат сообщения и реализации. Хари Кришна, можно спросить? Окей, да, пожалуйста. Хотел спросить, я вот часто слышу, что преданные проповедуют, что тем, которые хотят жениться, надо жениться. А те, которые женаты, должны работать, потому что, чтобы не было преждевременного отречения, а потом, чтобы не падали, не деградировали. Преданные советуют всегда зарабатывать, жертвовать и продолжать служение, практиковать. Что Махарадж скажет по этому поводу? Quite often. Спасибо, понял. Почти от всех проповедников слышу. Спасибо, сейчас секундочку вернется. Yeah. Quite often I hear from almost every preacher that if you want to get married, you should get married. And also, if you are married, you should go to work because you have to make money to satisfy all the needs of your family. And you just go to work and then keep practicing, keep your spiritual practice. You shouldn't renounce prematurely. So what would you say about these things? What did I already say? А что я уже говорил вам? Шрила Прабхупада said, if you preach, money will come. Что Прабхупада говорил, если вы будете проповедовать, деньги придут. That instruction is not only for brahmacharis and sannyasis. Это наставление не только для брахмачари и саньяси. If you preach, money will come. Если вы будете проповедовать, деньги придут.
I know devotees, householders. I'm thinking of one devotee in particular in Argentina. Я знаю преданных домохозяев, особенно сейчас вспомнился один преданный из Аргентины. Who maintains his family simply by distributing Prabhupada's books. Он поддерживает семью, просто распространяя книги Прабхупады. I know another couple who have a book display at the entrance to their flat. Я знаю еще одну пару супружескую. У них витрина с книгами стоит возле входа в квартиру. And they invite friends and relatives over for prasadam. And the first thing that those people see are Prabhupada's books. Они приглашают к себе в гости друзей, родственников. И первое, что человек видит, когда заходит к ним домой, это книги Шрилы Прабхупады. You know, Krishna, it doesn't care whether you're a householder, a brahmachari, or sannyasi. Кришне не важно, кто вы. Домохозяин, брамачари, саньяси. You depend on him, he takes care of you. Если вы на него полагаетесь, он о вас позаботится. If the boss of your company has enough money to pay you, don't you think Krishna has enough money? Если у начальника вашей фирмы хватает денег, чтобы вам заплатить, что вы думаете, у Кришны не хватит денег? He's the supreme personality of Godhead. Он верховная личность Бога. His wife is the goddess of fortune. Его жена – богиня процветания. You think he can't afford to take care of you? Вы что, думаете, что ему не хватит денег, а вас позаботиться? Or you think he's so callous, he's going to neglect you? Или вы думаете, что он такой бессердечный, что он будет просто будет не обращать на вас внимания, будет пренебрегать вами? Yes, householders should do what's necessary for financial maintenance. Да, домохозяева должны делать все, что необходимо, чтобы финансово поддерживать себя и свои семьи. But only what's necessary. Но только лишь то, что действительно необходимо. Get what you need, but not just what you want. Стремитесь к тому, что вам необходимо, что вам нужно, а не к тому, что вы хотите. You don't need to buy toys that look like Donald Duck and Mickey Mouse for your children, for example. Например, не нужно покупать детям игрушки с Дональдом Даком и с Микки Маусом. I've seen this sometimes when I go to the homes of householders. Я это порой вижу, когда прихожу домой к домохозяевам. Куку. Сумасшествие. What do you want? You want Krishna or you want Mickey Mouse? Чего вы хотите, Кришну или Микки Мауса? Anyhow, yes, Prabhupada also said if necessary, the householder has to be prepared to get a job to maintain his family. That's right. Да, все в порядке. Шрила Прабхупада говорил, что если необходимо, домохозяин должен быть готов устроиться на работу, чтобы зарабатывать деньги, чтобы поддерживать семью. No, in London also, Mukunda Maharaj got about that time, Mukunda Das Adhikari, he got a job in an office or something temporarily just to maintain the temple. Например, в Лондоне Мукунда Дас Адхикари? Yeah. В Лондоне Мукунда Дас Адхикари тоже, ему пришлось устроиться на работу, чтобы просто поддерживать храм. But you see, the thing is, if we don't depend on Krishna, then we obstruct our opportunity to see how Krishna will provide for us. Но видите, в чем дело? Если мы не полагаемся на Кришну, если мы не готовы положиться на Кришну, то мы даже не оставляем себе шанса увидеть, как бы он смог о нас позаботиться. We need to give Krishna the opportunity to take care of us. Мы должны дать Кришне возможность о нас позаботиться. When you go to preach somewhere, if you come with lots of facility, then nobody can do any service. Если вы куда-то приехали проповедовать, и у вас при этом огромные средства, огромные и так уже возможности, то ни у кого не остается шанса послужить, ни у кого не остается возможности сделать какое-то служение. But if you go with nothing, it's a great opportunity for people to engage in helping you serve Krishna. А если вы приехали куда-то без ничего, то это отличная возможность для людей помочь вам и тем самым послужить Кришне. You don't know what's going to happen. Вы не знаете, что произойдет. But that's what it means to depend on Krishna. Но именно это означает полагаться на Кришну. Srila Prabhupada said this is transcendental gambling. Srila Prabhupada говорил, что это трансцендентная азартная игра. He said this kind of gambling is good. Он говорил, что это хорошие азартные игры.
He said, normally gambling we don't recommend, but this kind of gambling is good. Обычно, он говорил, мы не рекомендуем играть в азартные игры, но в такие игры играть нужно. Yes, you're taking a risk. Да, мы рискуем. He said, go ahead, take the risk, it's worth it. Но Шилпрабхупад говорил, да, рискуйте, оно того стоит. When those devotees went to London, there was nothing laid out for them, nothing settled. Когда те преданные поехали в Лондон, их там ничего не ждало. Там ничего не было подготовлено к их приезду. As I recall, they didn't have even one contact. Насколько я помню, у них даже ни одного контакта не было в городе. And no money. И вообще не было денег. And they went anyhow and they depended on Krishna. И они все равно поехали, и они полагались на Кришну. In order to fulfill Srila Prabhupada's mission. Для того, чтобы исполнить миссию Шрилы Прабхупады. And they were in ecstasy. И они были в экстазе. Who was that asking that question? Кто задавал вопрос? Mother Karpura Manjari? Матушка Карпура Манджари? Was that her? Это она задавала вопрос? Я уже задала, вы мне ответили. Большое вам спасибо. Yes, yes, it was me. Thank you. Okay. Is that answer okay? Ответ вас удовлетворил? You see, we... In order to, конечно, поняла, да. In order to stick with this philosophy our whole life, we need to see it work in action. Поймите, чтобы всю жизнь следовать этой философии, мы должны видеть, как она действует на практике. That means we need to apply it. Это означает, что мы должны применять эту философию на практике. We need to give Krishna the opportunity to take care of us. Мы должны дать Кришне возможность о нас позаботиться. Rather than to depend on material facility. Вместо того, чтобы полагаться на какие-то материальные блага. Like Prabhupada gives the example of the baby crying for the mother. Например, Прабхупада приводит пример, когда младенец плачет в разлуке с матерью. In a family in which there are several children. Когда в семье есть несколько детей. Who gets the most attention? На кого обращают больше всего внимания? The baby. На младенца. Because the baby's helpless. Потому что он самый беспомощный. The older children, to some degree, they can take care of themselves. Дети постарше в какой-то степени сами могут о себе позаботиться. But the baby has no other recourse. Но младенцу больше не на кого положиться. But the baby has no other shelter. У младенца нет никакого прибежища. For the baby, the mother is God. Для младенца мать – это Бог. I'm not an expert on babies, thank God. Слава Богу, я не эксперт по детям. But I've heard that a baby can't even turn over by himself. Но я слышал, что младенцы сами по себе не могут даже перевернуться на другой бок. The mother has to turn the baby from the front side to the back side, or the back side to the front side. Матери приходится переворачивать младенца с одного бока на другой. All the baby can do is scream. Младенец ничего, кроме как орать, не умеет делать. That's what we should do. И мы должны также поступать. We should scream. Мы должны кричать. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. In great desperation. В великом отчаянии. When Ajamila was saved. Когда Аджамила спасся. Why was it? Почему он спасся? We hear it's because he chanted the name of Narayan. Мы слышим, что его спасло то, что он произнес имя Нараяны. But that's not exactly precisely correct. Но это не совсем так, это не совсем точно. Yes, he chanted the name of Narayan. Да, он произнес имя Нараяны. But the Bhagavatam tells us it was because he chanted the name of Narayan in great anxiety, great distress. Но Бхагаватам говорит о том, что он спасся, потому что произнес имя Нараяны в огромной тревоге, в огромном, с огромным distress, в очень трудной ситуации, с отчаянием, произнес. That's how we need to chant Hare Krishna. We need to chant in a mood of great desperation. Именно так мы должны повторять Харе Кришна. Мы должны повторять настроение огромного отчаяния. If you always have shelter, material shelter, then you don't have any impetus
to chant Krishna's name with great desperation. Если у вас всегда есть материальное прибежище, то у вас не будет никакого стимула в отчаянии произносить имена Кришны. But if you put yourself in a situation where you have no other shelter than Krishna, then there's much more impetus to cry out Krishna's name in great desperation. Но если вы поместите себя в такую ситуацию, где у вас не будет никакого другого прибежища, кроме Кришны, то это заставит вас взывать Кришне с великим отчаянием. Okay, Alapati Prabhu, what's your wife's realization about university? My dear wife says, I really like what Srila Prabhupada said about modern education. He wrote that in universities, they are teaching one specialty, how to become a dog. That's why when a young man finishes his education, just like a dog, he starts looking for a master, somebody who would hire him. So a person should not consider him a poor. He should just try to be satisfied with the most needed things. Oh, that's a different person. That's Adridharana Prabhu says. He should be satisfied with what is needed and never be greedy. This satisfaction... Oh, he's just quoting. А, это просто цитата. Вы просто... Ага, понял. Супруга пишет. Реализация. Мне очень нравится то, что сказал Шрила Прабхупада о современном образовании. Он написал, что в университетах в основном учат на одну специальность. Там учат на собак. Потому что, когда молодой человек заканчивает свое образование, он, подобно собаке, начинает искать себе хозяина. Того, кто наймет его на работу. Yeah, you get your PhD and then you go beg somebody for a job. Да, вы получили кандидатскую степень, и потом начинаете умолять кого-то, возьмите меня на работу. You become a highly qualified prostitute. Вы становитесь очень квалифицированной проституткой. Oh, hello, I'm a prostitute. Здравствуйте, я проститутка. Can I serve you somehow? Могу ли я чем-то послужить вам? I'll do whatever you want, just give me money. Я буду делать все, что вы захотите, просто дайте денег. You know, what do you learn at university? Чему вы научились в университете? What do they teach at university? Чему там учат в университетах? First of all, what does Krishna teach is knowledge in Bhagavad Gita. Прежде всего, то, чему учит Кришна в Бхагавад-гите, это знание. In one place he says, or Prabhupada says, that real knowledge means to know what is matter, what is spirit, and who's the controller of both. В одном месте либо Кришна, либо Шилупада говорит, истинное знание состоит в том, чтобы понять, что такое материя, что такое дух, и кто контролирует то и другое. Is there any university teaching that? В каком-то университете там учат? I never heard of such a course. Я еще не слышал про такие курсы. What is matter, what is knowledge? What is matter, what is spirit, and who's the controller of both? Is any course like that at university? Есть такой курс в каком-нибудь университете? Что такое материя, что такое дух, и кто контролирует и то, и другое? Then in the 13th chapter of Bhagavad Gita, Krishna gives a list of 20 or 21 items that constitute knowledge. И затем в 13 главе Бхагавад-гиты Кришна перечисляет список из 21 пункта, которые составляют знание. There's 5 verses, 8 through 12 in the 13th chapter. В 13 главе там есть 5 стихов с 8 по 12. And at the end of verse 12, he says, anything besides this is ignorance. И в конце этого списка он говорит, все, помимо этого, является невежеством. So if you aren't going to get real knowledge at university, what are you going to get? Так что если вы не получаете в университете истинное знание, что вы там получаете? You're going to get ignorance. Вы получаете там невежество. You're already in ignorance. Вы и так уже в невежестве. But now at university, you expand your ignorance. Теперь в университете ваше невежество все расширяется и расширяется. You get deeper and deeper into ignorance. Вы все глубже и глубже погружаетесь в невежество. You become more expert at ignorance. Вы становитесь настоящим экспертом в невежестве. You get a PhD in ignorance and darkness. Вы получаете степень кандидата невежественных наук, доктора тьмы. Yeah, congratulations. Мои поздравления. What do you learn at university? Чему вы научитесь в университете? I don't know about other countries, but in America, what you learn at university is how to drink beer and have sex. Я не знаю, как в других странах, но в Америке в университетах в основном учат тому, как пить пиво и заниматься сексом.
Oh, and take drugs also. А, еще и как наркотики принимать там учат. But you don't get any knowledge. Но никакого знания вы там не найдете. You get information, you get data. Да, информацию, какие-то данные вам дадут. Like, for instance, a computer. Например, компьютеры. Now, a computer can do marvelous things. Да, компьютеры способны на чудесные вещи. But you have to put in the data that the, for the computer to do something with. Но кому-то же нужно вложить в компьютер данные, чтобы компьютер их как-то обработал, чтобы он что-то с ними сделал. If the computer doesn't have any data, it can't do anything. Если в компьютер не вкладывает данные, он ни на что не способен. So in the same way, at the university, they treat you like a computer. It's data entry. И точно так же в университете к вам относятся как просто к компьютеру. Вас просто вкладывают данные. They're filling your brain with data. Они наполняют ваш мозг данными. They're not giving you knowledge, they're just giving you information. Знания там не дают, дают просто информацию. Knowledge and information are not synonymous. Но знания и информация — это совершенно разные вещи. And the reason when you go to university, the reason you get headaches is because they're stuffing all this data into your brain that doesn't belong there. И когда вы ходите в университет, неудивительно, что у вас будет болеть голова, потому что вам тут напихают в голову столько данных, сколько там вообще не нужно. And why would somebody join the Hare Krishna movement and then go to university? И почему кто-то станет присоединяться к движению Hare Krishna, а потом записываться в какой-то университет? One of the things that Krishna saved me from, that ISKCON saved me from, was university. Помимо других вещей, Кришна и сознание ИСКОН спасли меня от университета. You know, devotees go to university, but they don't have time to chant 16 rounds. They don't have time to study Prabhupada's books. Преданные ходят в университет, но у них нет времени повторять 16 кругов. У них нет времени изучать книги Шрилы Прабхупады. They say they're going to study. Они говорят, я буду учиться. Yeah, fine, you're going to study. Пожалуйста, учитесь. But if you'd like to study, why don't you... Don't you have enough to study Srimad Bhagavatam, Bhagavad Gita, Chaitanya Charitamrita? Isn't there enough to study? Но если вам нравится учиться, то что вам мало что ли? Шримад Бхагаватам, Бхагавад Гита, Чайтанья Чаритамриты. Там достаточно материала для изучения. Why don't you study Prabhupada's books and become self-realized and go back to Godhead? Почему вам просто не изучать книги Шрилы Прабхупады, не стать сознающей себя душой и не вернуться обратно к Богу? Instead of studying all kinds of stupid, ignorant things that just sink you deeper into the material world. Вместо того, чтобы изучать какие-то глупости, какое-то невежество, которое лишь глубже будет погружать вас в материальный мир. Anyhow, sorry, I got a little carried away. Простите, меня немножко понесло. Okay, anything else? Bhakti Milana has been holding her hand for a while now. Bhakti Milana уже давно подняла руку. Yes, Bhakti Milana, what do you want to say? Что вы хотели сказать? Харе Кришна, Гуру Махарадж, примите поклоны мои, пожалуйста. Спасибо большое за лекцию. У меня вопрос. Когда мы прикладываем усилия, как понять, что они становятся чрезмерными? То есть, чтобы избежать этих следствий, о которых вы говорили. И бывают ли чрезмерные усилия в преданном служении? Есть ли такое понятие? Харе Кришна, спасибо. Thank you very much for the class. My question is, when we're making some efforts, how can we understand that we're making too much efforts? That our efforts are too much? And is there such a thing as too much effort in Krishna consciousness? Yes. Да, бывает. Когда слишком чрезмерные усилия в сознании Кришны. Over-endeavor. Это когда мы упахиваемся, перерабатываем. You can tell if it's over-endeavor if the result is that you get discouraged and depressed. И мы можем судить о том, что это чрезмерные усилия, если в результате мы теряем энтузиазм и впадаем в депрессию. And you get so frustrated you just want to go to sleep or drink vodka. Когда мы настолько разочарованы, что хотим просто спать или пить водку. Then you've been over-endeavoring. Это означает, что мы прикладывали чрезмерные усилия. Remember this. Запомните вот что. And this is a very important point, very important, how do you say, aphorism, you could say.
Это очень важный момент, очень важный афоризм, можно сказать. Enthusiasm without patience is passion. Энтузиазм без терпения – это страсть. But patience without enthusiasm is laziness. Но терпение без энтузиазма – это лень. So on one hand you have the mode of passion. С одной стороны, это качество страсти. The result of which Krishna tells us in Bhagavad Gita is misery. И результатом этого, как говорит Кришна нам в Бхагавад-гите, всегда становится страдание. Then on the other side you have the mode of ignorance. А с другой стороны, это качество невежества. Which is already misery from beginning to end. Которое не просто в результате имеет в своем страдание, но само является страданием от начала и до конца. So, the adjustment is to have enthusiasm, but temperate with patience. Поэтому решение такое, чтобы у нас был энтузиазм, но чтобы он был уравновешен терпением. That's the mode of goodness. Это и есть качество благости. And that will produce success. И это приведет к успеху. Long-term success. К долгосрочному успеху. Does that answer your question? Я ответил на что-то? Да, это первое из наставлений, которое я от вас услышала еще очень-очень давно. Спасибо. Thank you very much. It was the first instruction that I've heard from you long, long time ago. Yeah, I keep giving the same instructions again and again. Я снова и снова повторяю одни и те же наставления. Because I don't know very much, so I have to keep saying the same things again and again. Я очень мало чего знаю, поэтому мне приходится говорить все время одно и то же. А? I'm just translating. Yes, yes. Because I don't know very much, therefore I have to keep saying the same things again and again. Мои знания очень ограничены, поэтому мне приходится одно и то же постоянно говорить. I'm recycling. Я как перерабатывающий завод. You know, these days recycling is very popular with the ecological people. Знаете, в наши дни экологи очень любят всякие перерабатывающие вещи, и поэтому я тоже все перерабатываю по много раз. Adri Dharana Prabhu wants to say something. Yes, Adri Dharana Prabhu, let's go. У меня вопрос, Махарадж, по поводу университета. Можно ли сказать, что все-таки есть причины важные для обучения в университете, если преданный потом либо проповедует научным кругам, как хотел Шрила Прабхупада, либо усиливает свою какую-то профессиональную предрасположенность? Can we say that there may be some important reasons to go to university if a devotee, for example, will later be preaching to the scientific circles or if he is improving professionally from going to university? Say it again. Can there be some valid reasons to go to university, for example, to later preach to the scientific community like Srila Prabhupada wanted us to preach, or if a devotee is just improving professionally by going to the university. Why do you want to improve professionally? А затем, зачем вы хотите профессионально совершенствоваться? Improving professionally means becoming a better materialist. Профессиональное совершенствование означает, что вы становитесь материалистом получше, чем были. If you want to improve professionally, become a professional Vaishnav. Если вы хотите профессионально совершенствоваться, станьте профессиональным вайшнавом. Make that your profession. Сделайте это своей профессией. You can improve as a professional Vaishnava by studying thoroughly Bhagavad Gita, Chaitanya Charitamrita, and Bhagavad Gita. И вы можете Shrimad Bhagavatam, Bhagavad Gita, and Chaitanya Charitamrita. И вы можете улучшать свою профессиональную компетенцию в качестве вайшнава, изучая Бхагавад Гиту, Шримад Бхагаватам и Чайтанья Чаритамриту. As far as preaching to the scientific community, Prabhupada encouraged those devotees who were already scientists to preach to the scientists. Что касается проповеди в научных кругах, Прабхупада вдохновлял тех преданных, которые уже были учеными, проповедовать другим ученым. He didn't tell them to go to university to learn how to preach to the scientists. Он не говорил кому-то: поступи в университет и научись проповедовать ученым. We can preach to the scientists and make them devotees, and then they can preach to the other scientists. Вместо этого давайте лучше просто проповедовать ученым, пускай они становятся преданными и проповедуют другим ученым. Don't we have enough to do? Разве нам не хватает и так уже занятий? What do you think? Что вы думаете об этом? You know, another thing is that devotees say that they go to university so they can get a good job.
С другой стороны, преданные говорят: «Ой, я пойду в университет, чтобы найти хорошую работу». You've heard that? Слышали такое? Because I want to get a good job. Я хочу хорошую работу. I want to be a good donkey. Я хочу быть хорошим ослом. I want to be a first-class donkey. Хочу быть первоклассным ишаком. Yeah, congratulations. Мои поздравления. Yeah, so what does it mean, good job? Что это означает, хорошая работа? You know what they mean by good job? Знаете, что они имеют в виду, когда говорят хорошая работа? Here are some of the things they mean. Вот что подразумевается под этим. A good job means a job which allows you to sit on your derriere all day in an office and, how do you say, be physically lazy and do something on the computer. That's a good job. Хорошая работа – это когда вы можете весь день сидеть на пятой точке в каком-нибудь офисе и делать что-то за компьютером. И вот это вот хорошая работа – быть совершенно лентяем, просто за компьютером сидеть, что-то делать. Чтобы у вас развились болезни сердца, диабет и все остальное. And so that you can make lots of money to pay for your wants instead of just your needs. И чтобы при этом зарабатывать кучу денег и оплачивать ими свои хотелки, вместо того, чтобы просто довольствоваться необходимым. That's a good job. Вот это хорошая работа. Yeah, and devotees say, well, I want to use my intelligence, not just my body. И преданные говорят, ну, я хочу работать головой, а не просто телом. Well, you should use your intelligence to engage your body in Krishna consciousness. Так, работайте головой и займите свое тело в сознании Кришны. One time, when I first started traveling, when was this? When I first started traveling a lot, after I resigned as temple president in 2007. Когда я только начал много путешествовать, проповедовать, это было после того, как я сложил себе полномочия президента храма в 2007 году. I sent out a letter to every temple I was going to visit, telling them what I required. В каждом храме, куда я планировал приехать, я туда посылал письмо с теми вещами, которые мне необходимы. So that when I arrive, we don't have to get entangled in all kinds of management things. Чтобы когда я приезжал, нам не приходилось все организовывать, там что-то делать, суетиться. So one of my senior godbrothers heard about this letter and said some people were offended by it. И один из моих старших духовных братьев услышал про это письмо, которое я везде отсылаю, и он сказал мне, что некоторых людей это обижает, это оскорбляет их. He said, why don't you just go there and depend on Krishna? Он сказал, почему бы вам просто не приезжать куда-то и не полагаться на Кришну? So I said, I did depend on Krishna. Я ответил, я и так уже полагаюсь на Кришну. And Krishna gave me the intelligence to send out this letter. Именно Кришна дал мне разум, чтобы разослать это письмо. So anyway, yeah, you want to. So people want to use their intelligence. They don't want to engage their intelligence. They don't want just to engage their body. Да, люди хотят работать разумом, умом, а не просто телом. Okay, but let's say you have a so-called good job that requires you to use your intelligence all day long, and you have to figure out this and do that. Хорошо, допустим, вы нашли такую, так называемую хорошую работу в кавычках, и вам приходится весь день там напрягать разум, думать о том, как бы то сделать, как бы это, как все там вот наладить. But because you're using your intelligence for all these things in your job, you don't have any extra time or energy for chanting Hare Krishna. You don't have any extra time or energy or opportunity for chanting Hare Krishna or hearing transcendental sound vibration. Поскольку вы потратили весь свой разум на то, чтобы там все на работе сделать хорошо, у вас не остается времени, силы этого разума на то, чтобы нормально повторять Харе Кришну, на то, чтобы слушать и повторять трансцендентный звук, на то, чтобы прославлять Кришну. But if you have a job that engages your body and not so much your intelligence. Но если с другой стороны, у вас такая работа, где в основном задействовано тело, а не разум, а не ум. Then you're less likely to get fat and get heart disease and diabetes, etc. То гораздо выше вероятность, что у вас не будет лишнего жира, не будет болезней сердца, диабета и всего прочего.
And because it's only your body being engaged, therefore, you can hear lectures, you can hear kirtans, you can chant Hare Krishna while you're doing the activity. Поскольку работает в основном только тело, вы можете при этом слушать лекции, повторять Hare Krishna, можете воспевать Hare Krishna во время работы. So which is a better job? Так какая работа на самом деле лучше? You know, for people who go to university, often they have to go into debt. Те люди, которые поступают в университет, им очень часто приходится влезать в долги, чтобы оплатить обучение. At least in America, this is what happens. It's what's called student loans. You get a loan for going to university. По крайней мере, в Америке это очень популярно. Постоянно люди берут студенческие займы, чтобы пойти в университет. And then, after you get your job, then you spend the next 10 years paying off the loan. И после того, как вы устроились на работу, когда вы получили диплом, устроились на работу, следующие 10 лет вы работаете на то, чтобы отплатить долг за этот университет. Okay. Does that make any sense? В этом вообще есть какая-то логика? You're burdened by this debt. На вас нагружен еще этот долг. Whereas, let's say somebody who is, what do they call it? You know, what they call a blue-collar worker. В то время как другой человек, ну, их называют в Америке синие воротнички, то есть белые воротнички, которые работают в офисах, а синие воротнички, которые работают на заводах, там руками работают. Let's say somebody who's an electrician or a welder. Например, какой-нибудь электрик или сварщик. These people make a lot of money. Такие люди зарабатывают кучу денег. And they didn't have to take out a student loan to learn how to do that. И им не пришлось брать студенческий долг, чтобы этому научиться. They work as an apprentice for a few years. Они просто несколько лет работают в качестве подмастерья у кого-то. They're using their body all day long. Целыми днями работают телом. And they get paid a lot more than the person who got the PhD. И получают при этом гораздо больше, чем человек со степенью кандидата наук. And they don't have to pay off a student loan. Им не приходится отдавать студенческий долг. So who's really more intelligent? Так кто на самом деле разумнее? Which job is really the better job? Какая работа на самом деле лучше? I vote for the electrician or the welder. Я голосую за электриков и сварщиков. Понимаешь? Понимаете? I think we should stop until you completely exhaust yourself, Guru Maharaj. Мне кажется, нужно заканчивать, пока у вас еще силы остались, хоть немного. We'll see. Anything else? Adridrana Prabhu, maybe he can make an announcement and then we can finish. Okay. Дорогие вайшнавы, в чате, пожалуйста, обратите внимание, есть номер карты Сбербанковской для пожертвований Махадьюти Махараджу. Добровольно, кто сколько может, пожалуйста, можете перечислить и тем самым поддержать проповедь странствующего отреченного вайшнава. Спасибо большое. В особенности, потому что сейчас у него не получается странствовать, потому что Индия закрыта для международных перелетов. И это очень важно. У него нет других источников дохода. Да. Спасибо большое. Искан Владивосток, ки джай. Шрила Прабхупада, ки джай. Махадьюти Махарадж ки джай. Твой бак Саринда ки джай. Намам Вишну Прайджа Сухай Бутлэйджи Махарадж Бхангу Суамин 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 Б